Компания Профакустик на объекте по звукоизоляции студии звукозаписи. Используемый материал Техносонаста. Это у нас стоп-звук БМ, звукоизол, мембрана, вата. Заделали дверной проем. Очень большой был. Кирпичной кладкой. Высота потолка 4,5 метра. Проем. Здесь у нас будет в ближайшее будущее отверстие для контрольной комнаты. Вот мы выстраиваем на данный момент контрольную комнату. Пирог состоит из гипсоволокнистого листа 12,5 мм, на мембраны 4 мм, звукоизол техносоновский и звукоизоляционный гипсокартон. Приступили зашивку стенки. Следите, будем снимать видео по студии.